Всем привет! Думаете, детский сад для собак – это бред? А вот и нет. И сейчас расскажем почему. Пока вы на работе, в делах, в пробках, ваша собака может тусоваться, не грустить дома, не грызть пульт и не ждать 8 часов, пока вы вернетесь. В Бусинка Профсоюзная мы открыли полноценный детский сад для собак. Мягкие зоны для отдыха, игры, площадка для прогулок и обнимашки с нашими нянями. Все, что нужно для правильной социализации. Мы присылаем фото и видео в течение дня, чтобы вы знали, что Бусинка в порядке. И вообще у нее больше дел, чем у вас. А если нужно отдохнуть, то мы отдыхаем. Наш сад находится в Бусинка Профсоюзная по адресу архитектора Власова, 2. Хотели бы завести собаку, чтобы просто отдать ее в такой детский сад?